Всем привет, с вами снова я, Муси 424. Сегодня я снимаю холл из магазина Коди. Э -э как бы да. Вот такой огромный пакет. И переводится это как канцелярка особенного дизайнерского исполнения. Как бы да, канцелярский магазин. Итак, э давайте начнем. Самое маленькое, что я купила, были скрепки. Но это не обычные скрепки, это скрепки губы. Следующее, что я купила, это вот такой блокнот. Вы вот так открываете. И здесь как бы она такая мягкая. И как бы листочки просто разлинованы. Следующее, что я купила, это такая, такие как бы записочки с солями. Вот тут показано, что надо делать. Рука трясется. Я не открывала еще ничего. И вот этот пенал был уже так. Просто я хочу вам все показать, как это было. То есть не распаковываю. Следующая это очень красивая вещь. Это декоративные скотчи. Их тут пять. Два одинаковых по размеру, два тонких и один огромный. Вот. Париж. следующее. Это, наверное, вам очень понравится. Это, как и мне, это такой пенал. Я даже могу его открыть и потом закрыть, чтобы было незаметно. Да, вот он. Там лежит эта бумажка. Не бумажка, а вы поняли. И, в общем, вот такой пенал. Я считаю, он очень красивый. Да. И следующая моя покупка. Это вот такая книга. Она вот маленькая. И я уже даже придумала, что я буду там писать. Ну, во-первых, у нее разукрашены, ну как, разукрашены такие полуукрашенные странички. И я придумала, что я буду тут писать. И я буду тут писать, допустим, приключение номер один допустим, Америка. Сейчас мы там-то. Да. И это будет уже скоро, я именно напишу это Америку, потому что я лечу в Америку 26 декабря. Дальше это будет мой будущий... Ну как же я могла поехать в канцелярский магазин и не купить себе личный дневник? Та-дам! Мне он очень нравится. И называется он «Переплет линейка огурцы». Как мило. И здесь, да, вот раз, э, линейку, листочки. Но я в этот дневник уже как бы не буду ничего клеить, буду только там писать. И теперь самая огромная покупка. Короче, вот, вы берете и пишете. Потом стираете, вот. Вот этой вот четочкой. И там было... А, был такой же еще в магазине черный, но я выбрала красный, потому что мне больше нравится красный цвет. Ну, вот как вещь красный. В общем, это все... Да, и если вам понравилось это видео, ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал внизу и комментируйте. Я очень надеюсь, что видео вам понравилось. И все, ждите моих следующих видео. И вы также можете подписаться на мою официальную группу ВКонтакте Муси 424, она называется, да, как мой канал без всяких пробелов, но Муси по-английски. В общем, все, пока.